Я обращаюсь к премьер-министру совета, вы не стоите, вы должны знать, где... Я не знаю, ты не веду, ничего. Не... Ну, нет, спасибо. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, сессию, которую провели на донал трубном заводе, и ее организовали для того, чтобы Литвиченко на нее не смог попасть? скажите, пожалуйста, на сессию городского совета Новомосковска 22 января 2016 года не явились депутаты по вашему указанию? Нет. что, коль это не по вашему указанию не явились, разбор неявки депутатов на очередную сессию 22 января был ли проведен в секторе городского совета? И какие результаты? Я же давал здесь. Давал. Считаете, что давал, а я не слышал ответа. Да. Секретарь городского совета не поставил вопрос о результатах выборов на сессию городского совета. Тогда, когда была полная явка депутатов 21 числа. По какой причине? Причина не на дома. Обращался ли секретарь городского совета, своим соратникам и депутатам, чтобы на сессии городского совета данный вопрос не рассматривать. На сессии, я даже, данный вопрос не рассматривать. Чому не відноситься? Я обрати з Києва світу, суд, раз, керпензі, що сісія не зібрається. Хто не знімає це питання? Ще раз, ну, суд, вважаючи, воно в межах позову. Якщо пан Людвіщенко каже, що е секретар Рожка бездіяльність е вчинює і не вносить, то запитання чи е до депутатів звертався з е питанням, якщо вони не ще раз запитання повторіть. Обращался ли секретарь городского совета к своим соратникам и депутатам? Да, чтобы вопрос этот на сессию был не вниз. Сколько еще сессий городского совета, секретарь городсовета Новомосковска намерен проводить без ведущих? на ближайшую сессию на ближайшую будет Я в своих выступлениях, в массы информации города Новомосковска в том электронных городского совета не раз говорил о том что не допустит Литвищенко к власти это что его личная неприязнь это сведение счета или это страх? За то, что Литвиченко придет и будет разбираться с деятельностью власти. Так называемой. Скажите, пожалуйста, вот все действия секретаря городского совета по не созыве сессии по данному вопросу, который сегодня рассматривается в судебном заседании. Это умышленные действия секретаря Совета? Договорные они? А или какие? Ваши наказания. Я уважаю, что вы выполнили и обладательную сессию. Чтобы ваше задание на сессии было замечательно. А вы ну, и это ваша особенность позиция, я понимаю, что да, есть закон. И вы его так Мы этот закон разумеем, Скажите тогда, пожалуйста, есть решение большинства граждан, живущих на территории населенного пункта. Закон о том, что руководителя этого населенного пункта это большинство избрало себе. Закон предполагает, что определенное должностное лицо, интересы которого вы сегодня представляете в суде, обязано выполнить норму закона, созвать сессию и оприлюдить решение Миской выборчей комиссии про обрання цієї людини, цієї особи на посаду міського голову. Мы с вами разбирались, что закон... Э -э -э. Так, треба еще какой-то закон на цей закон. Для мене я все достатньо зрозуміло за тому від діря такі не сьогодні. Навіщо тоді ви, як представник секретаря міської ради, неодноразово наголошували і в цьому судовому засіданні, що мені, військовому голові обраного народу, треба написати якусь ще заяву. Може ще покаятись, може ще попросити депутатів, зберіться, будь ласка. Тому що для того, щоб ми говорили про те, що ви бажаєте вступити euh, на посаду, для того, щоб ми, ми говорили, що ви бажаєте бути присутнім на сесії, для того, щоб, може, ви не, не бажаєте вступати на посаду. Тому я вважаю, що повинні бути якесь ваше особисте волевиявлення. Не потрібно з місця. Скажіть, будь ласка, представниця коли буде скликана сесія міської ради, на якій буде оголошено результат виборів по місту Новомосковську 25 жовтня і тієї постанови, яка прийнята Новомосковською міською виборчою комісією 18 листопада 2015 року про обрання. робить все можливе, щоб від нього залежати, для того, щоб поставити це питання на повістку дня. Він ставить це питання на останню сесію, незважаючи не незалежність не, не від нього, прийти, сесія не відбулася. Наступна сесія буде проведена в порядку, в рамки і в сроки, передбачені законом. І все, що потрібно від нього зробити, він зробить. Если вы сразу сказали, что незалежно от него сессия не сквыкается, то залежно от кого она? Я скры... не сказал, что она не сквыкается. Я сказал, что незалежно от него причин у вас остальные сессии. Ваша честь, я прошу обратить внимание, что из 18 вопросов, которые поставили, по 11 я не получил ответа. Это говорит о том, что представитель ответчика либо он некомпетентен, либо он вместе с секретарем городского совета находится в сговоре. И сегодня вот это разбирательство, оно не выводит нас к решению. Я прошу суд сегодня принят решение о а созыве в сессии городского совета для оглашения результатов выборов от 18 ноября постановления комиссии в трехдневный срок. Потому что идет искусственное затягивание рассмотрения данного в суде. Полгода не решается вопрос так, и в суде они еще пытаются дальше затерпеть. У меня больше вопросов? Я не Самое-то у